Пашек Воздырева. А приехали люди именно Сапухова. Кто-то именно желающих из мам, заболевшая проблема для будущих детей. Вот там Да. Прошу, прошу, да. 不货。 Місцеві ЗМІ неправдиво висвітлюють дії активістів і називають нас рейдерами. Начебто ми хочемо бачити в місті іншу будівельну компанію замість «Укржитлоінвест». До речі, засновниками якої є і депутати української міськради. Дайте дітям життя, дайте ФНРський лаборатор, дитячі садки. Повернути Обнутились громады, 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 На чергову сесію міської ради міста Українка, яка відбудеться 13 серпня о 10-й годині ранку, будемо вимагати від наших депутатів вирішити питання забудови лісу через громадські слухання, результатом яких має бути скасування договору оренди землі з компанією Укржитлоінвест і переведення на забудованої ділянки лісу статус паркової зони. Нагадуємо, 13 серпня о 10-й годині запрошуємо всіх небайдужих громадян міста Українка зібратися на площі Шевченка для вирішення питання щодо забудови останнього клаптику лісу в нашому місті. І пам'ятаємо, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Слеке ви моји, вон сарце ви моји, довољно служио моји душ

это как мы больше еще привлечь людей на сессию, которая состоится 13... -го... 13 -го серпня. 10 00. 13 серпня, 10.00. 13 октября, 10.00. Состоится... 10 августа. И это четверг, который... Уходить на работу, это их обовязок, чтобы не взорвали Совершенно верно, они разъезжают на лодках непонятно где, в рабочее время. То есть, все всех просьб, всех, кто может, понятно, что многие на работе, но все, кто как бы каким-нибудь образом может все-таки прийти и помочь 13 числа, то есть следующий четверг на 10 часов прийти сюда и поддержать нас, поддержать себя, чтобы они приняли на рассмотрение наш вопрос о том, чтобы отменить договор аренды по застройке Украинского инвестроем территории леса в сторону реки Стухны. Большое вам спасибо. Обратите внимание, вот тут говорили за генеральный план, который разрабатывался в 2012 году и выносился на общественное слушание в марте-апреле 2013 года. Вот на схеме это часть генплана. Вы можете, если бы это есть если вы, вы видите все, уже все практически застроено и осталась вот эта территория, Красная вот эти три гектара леса несчастных которые остались возле стуны и которые тоже хотят застроить, то есть и, из нашего города, который э, ну, всегда был рекреации просто тупо хотят превратить нас в микрорайон Киева, где люди работают в Киеве, здесь работу нельзя найти, там оставляют налоги, а здесь живут и здесь надо социальную инфраструктуру им обеспечить за счет местного бюджета. 500 мест дефицит в детских садиках уже, это два детских садика надо построить. Лес вырубан. И э, сколько мы получили за то, что э, уже было построено? 5 миллионов. За последние 10 лет только на СМИ 10 миллионов было потрачено на местное это. Я понимаю, что город в любом случае должен развиваться. Но это э, процесс публичного обсуждения, а не куларных решений, когда сначала дают лесные зоны э, именно возле реки, а лес это и наиболее ценен, потому что он находится возле реки, как именно зона рекреации, а потом люди узнают только через несколько лет, что они теряют эту зону отдыха. И естественно, власть приняв решение всячески не хочет сделать задний ход. Даже если, может, она там и думает, что, я не знаю, что она там думает, но она категорически за эти два года, которые обсуждался генплан, и люди требовали отменить это решение, категорически не хотела вступать в публичные дискуссии по этому поводу. Было от Громадской Рады в прошлом году подано предложение провести публичную дискуссию, как были учтены предложение жителей города в генплане, городской совет публично письмом отказал громадской раде под надуманным предлогом. То есть они не хотят. Хотя в письмах, ответах, которые подавались жителями в 2013 году, горсовет четко написал, ну, замовник с похожением, а завершается пляж и зеленая зона, яка примыкает до источника микрорайона. То, микрорайон. то чем проблема? К источнику микрорайону, значит, ничего рядом не должно строиться. Они сами так написали письмо. Но почему-то их, по их понятию, источник микрорайон, это значит еще в том числе и кусок леса, который примыкает к стуне. Поэтому я надеюсь, что в конце концов у вас поймет, что люди уже, их Нельзя загонять в резервацию в каменные джунгли, что надо хоть какой-то кусок леса, наиболее ценный с точки зрения отдыха, чтобы он остался нетронутым и сделать там просто зеленую зону загального користования. Это есть законодательство по благоустройству населенных пунктов. Там четко обвязана влада сделать зоны, зоны загального користования. Вот этот кусочек леса должен остаться лесопарковой зоны загального користования. Так, и, и еще я хочу добавить.